Друзья, рыбный норвежский суд в процессе. Э, берете, пробуете картошку, она сварилась. Вот сливок наливаете. Немного, там грамм 200 буквально. Так, сливки есть. Рыбку. Чуть осталось от бульона. Вот. Ну и сырую, понятно, кусочками. Если кто заказывал... Я просто его не первый раз готовлю, решил поделиться с вами рецептом. В Ерзонде, ну знают все в Киеве, рыбный магазин. Поверьте мне, дома получается ярче, только его и ну и коктейль. Добавляете, подмешали. Еще для вкуса. Вот обычный перятинский сыр, плавленный. Берете, выдавливаете. не жадничайте. Реально. Он тоже дает свою такой прикол. Он нормально сейчас закипит и все. Вот выдавливаем. Как говорится, остатки всегда сладкие. Все, помешали. Рыба сейчас буквально тут 5-8 минут сыр растает. И все, и получится. У всем смачного. По поводу выкупа украинских авто по всей Европе. Обращайтесь. Ребят, скоро Новый год, смотрите, начнутся каникулы в Европе, как бы и у нас будет застой, поэтому советую шевелиться. Я думаю, еще 2-3 недели максимум есть у вас, потому что потом ну, будет тишина. И понятно, что после Нового года цены на авто как бы точно не вырастут. Тачки на год календарный станут дешевле. Так что имейте в виду, обращаясь из любой точки Европы, забираем тачки. И также перегон украинских авто из Украины в Европу, из Европы в Украину. Все, всем добра.